Раз, два, два кота. Коробочки лежат. Один большой, один маленький. От одной кошки. От роду 6 дней. И оба совершенно аномальные. Один какой-то сильно маленький, а другой большой. Вот такая вот наша кошачья ферма. Котов оставляем. А то прошлый год у нас была потеря котов. Потерялся наш пират, потерялся Соломон. Так что, чтобы не уменьшилось количество котов на нашей территории, этих котов мы решили оставить. Вот так вот. Всем до связи. Пока-пока.